Вас витает интернет-магазин Техношок. У нас сегодня на огляде садовые катушки для смотывания шланга для полы. У нас представлены 7 моделей. различаются между собой без колес, с колесами и полностью металлических. Давайте посмотрим по кожні. Так, У нас есть 2 модели. Неоднакові, відрізняються тільки гідності намотування шлангу. Виконані катушки, металеві, металеві ножки, металева ручка, пластиковий барабан, пластикова ручка. Перша катушка намотування 45 метрів, шлангу одна півтора дюйма. Якщо три четвертих, То пополам. Гораздо меньше. Другая катушка намотыванием 60 метров, 2 дюйма. Шланг подъедаете сюда вовнутрь, сюда подъеднуете подачу воды. У данных катушек складная ручка. Открываете защелки и ручка кладаете для компактного сберегания, також поворачивается обратно. Наступные катушки уже идут на колесах транспортировочных, також, первая катушка, та, что меньше намотывания, 45 метров шлангом, одна, вторая, другая катушка, намотывание 60 метров шланг 1 2 також у них складні ручки поворачиваем механизм и ручка складывается для компактного сборяхания ручка для намотывания сюда объединяется шланг то что намотается на бороду все выход под на каждой коробке указана инструкция по сборке. Так, наступна катушка у нас уже идет, я попередньо, тільки з с механизмом для укладания ремомерного шланга. Намотка главная, сейчас скажу, указана в коробке. Одна вторая шланга, 60 метров. Також за инструкцию по сборке. В данной модели уже ручка не складывается из-за механизма. И останет две катушки полностью в металловом корпусе. Без колес и с колесом. Цієї катушки без колес намотування 100 метров шланг одна-другая. Та же с колесами, намотывание также 100 метров шланг одна-другая. Все эти катушки вы можете замолвить на нашем сайте, переходя за посыланием в описании под видео. Замовляйте.